옆 사람과 인사합니다. Давайте поприветствуем друг друга. 예수는 그리스도. 우리는 하나님의 자녀. 우리는 하나님의 자녀. 모든 문제 끝. 모든 문제 끝. 마귀야 가라. 마귀야 가라. 아멘. 아멘. 자, 오늘 본문에 보면 Если посмотреть сегодняшнее слово, 누가 나오냐면 12제자와 то есть речь идет о 12 учениках. 그리고 7절에 보면 한 명이 더 나와요. 누가 나와요? 봉왕. 누구? И в 7 стихе появляется царь Ирод. 우리 교회 모든 성도들은 예배 시작 전에 본문 내용은 다 읽고 오시는 거죠? 네, 아멘. 아멘. Я надеюсь, что все перед богослужением прочитали основное содержание слова. 교회 오자마자 본문부터 읽는. То 아멘. есть как вы ходите в церковь, нужно тут же прочитать слово. 자, 12제자 12 учеников. 누가 부르셨습니까? Кто призвал их? 하나님이 부르셨습니다. Их призвал Бог. 아멘. 아멘. 여러분들을 하나님이 러시아 복음화에 부르셨습니다. 아멘. Вас всех Бог призвал ради проповедования в России. 아멘. 아멘. 그런데 여러분 중에 한 명은 어떻게 돼요? Но среди вас один, как с ним получилось? 예수 그리스도를 어떻게 해요? 배신합니다. Один из них предал Иисуса. 누구예요? 이름이? Как его зовут? 가롯? Иуда Искариот. 그래서 여러분과 저 중에서도 가롯 유다가 나올 수 있습니다. И среди вас тоже может получиться так, что появится такой, как Иуда Искариот. 가롯 유다가 안 되려는 방법은 하나밖에 없어요. Но есть единственный способ, чтобы не быть как Иуда Искариот. 어떻게 하면 될까요? Что нужно сделать? 말씀 따라가면 돼요. Стоит следовать за словом и... 반대로 따지면 뭐냐? 마귀에게 속지 않으면 됩니다. А другими словами, то есть если не будем обманываться дьяволом, то такого не будет. 송민호 Сомино, 가만 앉아서 예배드려. пожалуйста, садись на свое место. 이리 와, 이리 와. 카메라 찍 건들지 말고 이리 와. 여기 잡아. Камеру не тряси, а сюда можешь подойти. Не, он 잡아. самостоятельный. 자, 12제자 12 учеников. 하나님이 부르신 이유가 있어요. Есть причина, почему Бог призвал их. 여러분과 저를 러시아로 하나님이 부르신 이유가 있다는 거예요. Есть причина, почему Бог призвал нас с вами. 그래서 오늘 본문에서 어떤 하나님의 말씀이 나에게 오는가를 붙잡는 사람이 제자인 거예요. То есть и в сегодняшнем слове тот из вас, который ухватится за слово, которое предназначено ему, тот является учеником. 아멘. 세상에는요 딱 В мире 세 가지 상황이 있어요. есть 3 состояния. 경기를 하는데 경기를 할 때마다 싸움을 할 때마다 어떤 사람이 있어요? Вот 지는 사람이 있어요. есть тот, который Хэ. при соревнованиях, 지는 사람. состязаниях, он проигрывает. То есть тот, 이긴 것도 아니고 진 것도 아닌 게 뭐예요? 무승부. 그 다음에 항상 뭐 하는 거? 싸우면 이기는 사람, 승. 크게 세 가지로 나눌 수 있어요. тот, который проигрывает, который не проигрывает или же проигрывает, и тот, который побеждает. 여러분은 어떤 상황입니까? Как вы думаете, в каком состоянии вы находитесь? 영적으로 В духовном 영적. плане. 여러분 한 주간 승리하셨습니까? 지셨습니까? 이긴 것도 아니고 진 것도 아닙니까? На неделе как вы жили? Побеждали или проигрывали? Или, может быть, не побеждали и не проигрывали? 지는 사람은 뭐 하고 있는 거면 시달리고 있는 사람이에요. 시달리고. Тот, кто проигрывает, это человек, который страдает. 누구한테 졌다는 거예요? 마귀에게 졌다 이 말이에요. То есть проиграл у дьявола. 무승부라는 게 뭐예요? 어쩔 때는 좀 이긴 것 같은데 어쩔 때는 뭐예요? 얻어맞았다 이 말이에요. То есть есть те люди, которые иногда побеждают, иногда проигрывают. 그러니까 심판들이 점수를 매겼는데 애매해. 99대 99 이렇게 되는 거예요. 맞습니까? 아젠가가 같아. 그러니까 이긴 거, 그러니까 마귀하고 마귀가 Вот если поставить 99점, оценку, то- 여러분이 99. 그래서 서로 이긴 것도 아니야. 같다 이 말이에요. 그래서 무승부. То есть и со стороны дьявола, и со стороны нашей 99%. 권투를 하면 알아. 권투를 해서 확 했는데 경기가 끝났어. 그래서 심판이 양쪽 다 손을 드는 거야. 왜? 점수가 같아. А на боксе это, ну, видно, оба атакуют друг друга, а судья поднимает обе руки. То есть. 근데 KO로 이기면 어떻게 돼요? 심판이 누구 손을 들어요? 이긴 사람 손을 딱 들고 끝나는 거예요. А если
решающий удар человек получает, тот побеждает. 그래서 무승부라는 것은 갈등을 말하는 갈등. 늘 갈등에 있는 거예요. То есть все время находится в разногласиях, в раздорах. 갈등이라는 게 뭐예요? Что такое разногласие? 말씀을 따라간 것도 아니고 안 따라간 것도 아니고 마귀에게 속은 것도 아니고 안 속은 것도 아니에요. 그게 무슨 말이냐? 계속 왔다 갔다 하고 양쪽에서 시달리고 있다 이 말이에요. То есть непонятно. Он вроде бы следует за словом, но в то же время идет за дьяволом. И все время находится в состоянии страдания. 이긴 사람은 뭐예요? А тот, который победитель, как он выглядит? 평안한 거예요. То есть он испытывает мир, 누리고 있는 거예요. он наслаждается. 맞습니까? 아멘. 성주하고 Сонгю и 민호하고 싸우면 누가 이길까요? Мино, если они будут, допустим, состязаться, драться, кто 민호가 победит? 이길까? 얘기를 잘못 들었네. Она говорит, что Мино, наверное, не совсем поняла. 아, 호승이하고 성주하고 싸우면 누가 이길까요? Например, Сонгю, 성주가 이기나 또. кто победит? Опять скажут, что Сонгю победит. 그러면 이제 제일 더 어려울게. 호승이하고 민호하고 싸우면 누가 Но 이길까요? еще сложнее. 민호요. Посмотри, Мино. Конечно, Мино победит. 우리에게 싸움이 생기고 문제가 생기는 건 뭘까요? Конфликт у нас возникает и проблемы. Почему? 그거는 수준이 비슷하면 문제가 생기는 거예요. То есть, когда уровень примерно одинаковый, тогда возникает проблема. 그런데 내 수준이 예수는 А если 그래서- твой уровень 거룩한 성령의 충만함을 받은 거룩한 수준이면 싸울 이유가 없어요. Но если мой уровень возвышается до... То есть я становлюсь святым и веду духовную борьбу, то мне нет причины конфликтовать. 내가 진짜 누구의 자녀? 나는 Я 하나님의 действительно 자녀라면 마귀의 자녀와 싸울 이유가 없는 게 정상이라. Если я действительно являюсь чадом Божьим, то нет причины мне бороться с детьми дьявола. 왜요? Почему? 나는 어떤 존재인데? Потому что я какое существо? 나는 천국 가는 존재. Я тот, который окажется в 내 раю. 아버지가 창조주 하나님이기 때문에 Потому что мой 불신자하고 отец 싸울 Бог 이유가 творец. 없는 거예요. И мне нет причины бороться с неверующими. 그냥 불신자들은 복음의 관점에서 보면 불쌍한 사람들입니다. Потому что с точки зрения Евангелия, если смотрим на неверующих, то их жалко. 그 사람들은 어디에 살고 있어요? 늘 где 시달리고 они 살고 있다니까 아니. 마귀에게. Они все время живут как? Страдая от дьявола. 근데 왜 우리가 그들하고 싸우게 돼요? Но почему получается так, что мы деремся с ними? 그들이 수준이 올라와서 싸운 게 아니라 우리 어디로 가서 우리의 수준이 어디로 갔어요? 하나님의 자녀 수준이 아니라 다시 똑같은 육신적인 생각에 사로잡혀서 마귀와 Это не 싸우는. означает, что их уровень повышается и они конфликтуют с нами. Это означает, что наш уровень понижается, то есть мы возвращаемся к прошлому состоянию и начинаем с ними драться. 마귀에게 속을 때 우리가 누구의 수준으로 내려가요? когда 불신자 수준으로 내려가서 불신자들과 싸운다 이 말. Когда мы обманываемся дьяволом, то наш уровень понижается до уровня неверующих, и мы начинаем конфликтовать с ними. 그래서 우리는 뭘 지켜야 돼? Что 예수는 мы должны соблюдать? 그래서 하나님 자녀로서 신분과 그 레벨을 지키면 싸울 일이 없는 거예요. Поэтому Аминь. именем Иисуса Христа вы должны сохранять свое положение. Тогда не будет причин конфликтовать. 마귀는 어떻게 하려고 해요? 우리의 А дьявол 수준을 непрестанно 어디로? что делает? 불신자 수준으로 내려들여서 дьявол делает 싸우게 так, 만들고 чтобы 갈등을 일으키게 만든다. 이 말. Дьявол делает так, чтобы наш уровень понижался до уровня неверующих, чтобы мы конфликтовали и ссорились. 그럼 하나님의 자녀는 어떻게 하는 거예요? А чадо Божие как должно поступать? 그런 불신자의 도발, 마귀의 공격이 올 때 도발 알아요? 공격해 오는 거. 그런 공격이 올 때 어떻게 하면 돼요? 예수는 Когда мы видим такую дьявольскую 이름으로 атаку, 기도하면 이기는 то 거예요. есть именем Иисуса Христа чадо Божие должно молиться и побеждать. 근데 기도를 안 하고 뭐를 해요? Но когда мы не молимся, 싸움을 하죠. если человек не молится, он что делает? Он ссорится. 순간 뭐에 속아서? 마귀가 주는 생각에 속아서 우리의 수준이 어디로 가버리는 거예요? Потому 불신자 что 수준? мгновенно дьявол действует, 마귀가 원하는 수준까지 떨어져서 비참하게 피 터지게 싸우고 있다니까. и мы обманываемся дьяволом мгновенно, и наш уровень доходит до уровня неверующих. И 그러세요, 안 конфликт 그러세요? возникает. Разве не так? 일주일 동안 어떻게 살아오셨어요? Скажите, на неделе как вы жили? 여러분 하나님의 자녀의 신분과 권세를 사용하는 수준으로 사셨습니까? Мы жили уровнем, используя власть и положение чада Божия? 아니면 진흙탕 속에서 살다 왔습니까? Или 불신자들하고 же 싸우다가. находились в состоянии, что дрались и ссорились с неверующими? 그래서 예수는 그래서 우리의 수준을 회복해야 됩니다.
Да, Аминь. ну, мы должны восстанавливать наш уровень, 우리의 신분을 회복해야 됩니다. восстановить наше положение чадо. 아멘. 아멘. 누가 지랄거려도 뭐 하면 돼요? 예수는 Что бы ни происходило, 이름으로 흑암을 결박시키면 불신자들은 예수 발 앞에 무릎 꿇게 되어 있다. 아멘. связывает темные силы, и тогда неверующие преклонят колени. 아멘. 아멘. 그래서 우리는 누구의 역사를 알아야 돼요? 마귀의 역사를 알아야 돼요. И мы должны знать действия дьявола. 마귀는 몇 시간 공격해요 하루에? Скажите, в сутки сколько часов дьявол атакует нас? 24시간. То есть он атакует нас 24 часа в сутки. 매일 매초 매분 공격해 옵니다. То есть каждый день, каждый час, каждую секунду. 그래서 우리는 누구의 도움이 필요해요? 예수는 И 그리스도. в чьей помощи мы нуждаемся? 하나님의 Времени- 도움 그리스도가 필요합니다. То есть нам нужна Божья помощь, Иисус Христос. 오늘 헤롯 왕이 누굴 죽였어요? 요한. 그렇죠. 어떤 요한이에요? Царь Ирод, он 그렇죠. кого 세례 казнил? 요한을 죽였습니다. Он казнил Иоанна Крестителя. 죽였답니다. Он его убил. 마귀는 어떻게 공격해 와요? 제일 큰 권세가 죽음의 권세로 공격해 옵니다. Как дьявол атакует? Он использует самую большую его власть, это смерть. 모든 두려움의 끝은 뭐냐면 죽음이라니. То есть конец всех наших тревог и переживаний это смерть. 아니 공부를 잘하든 못하든 뭐가 문제예요? Плохо учится или хорошо, в чем 공부를 проблема? 못하면 뭐가 두려워져요? Если, 좋은 대학을 못 가. если человек плохо 좋은 учится, он переживает, что не 직업을 может 못 попасть в хорошую 그래서 결론은 работу. И в 먹지 конечном- 못해서 И в конечном итоге что? Он не сможет кушать 죽을까봐 걱정이 되는 거예요. и боится, что он умрет из этого. 앞으로 설교자 될 거예요. В будущем 메시지 будет 연습하네. проповедником. 맞습니까? 그래서 모든 두려움의 끝이 죽음이라니까. То есть конец всех страхов это смерть. 여러분 아프거나 안 아픈 거랑 무슨 상관이에요? Вот 두려움이 болеем или не 없다면. болеем, и допустим нет 아파도 страха, 되잖아요. в чем проблема? 근데 아프면 왜 안 돼요? Но когда человек болен, то не 주원이 получается. 아프면 왜 안 돼요? 아픔의 결론이 뭐니까? Потому что 죽음으로 가니까. конец болезни это смерть. 사고 나든 안 나든 무슨 상관이에요? 좀 다치든 안 다치든 모든 게 뭐의 끝이 뭐예요? 죽음이라. Вот произошла катастрофа тоже, ну такое может произойти, но 그래서 사망 конец 권세 잡은 게 смерть. 누구예요? 마귀다 이 말이에요. Власть смерти у дьявола. 그래서 예수는 그리스도. 그 이름만이 죽음의 권세, 사망 권세를 깨뜨릴 수 있습니다. Только именем Иисуса Христа можно разрушить власть сатаны, власть смерти. 여러분, 여러분과 저의 두려움의 근원이 뭐냐면 죽음과 사망 권세에 잡혀 있으니까 두려움이 찾아옵니다. Вы знаете, самая основная причина нашего страха это то, что мы боимся смерти. 그 근본을 바꿔야 우리에게 평화와 평안이 옵니다. Нужно изменить, избавиться от этой причины, тогда к нам придет мир и спокойствие. 아멘. 아멘. 그 근본, 사망 권세, 죽음의 권세가 사라지면 우리가 걱정할 게 있다 없다? 없다. Если исчезнет эта первая причина, то есть власть смерти, власть греха, тогда нам не о чем беспокоиться. 잠시 아픈 거는 뭐다? Если кратковременно 아, мы 병원 болеем, 가서 누군가에게 복음 전하는 계획이다. если кратковременно я заболел, значит, это повод пойти в больницу и кому-то передать Евангелие. 아, 좀 먹을 게 없으면 뭐다? 아, 다이어트하라는 하나님의 계획인가 보다. А если, допустим, нечего покушать, это означает, что Бог желает, чтобы у меня была диета. 근데 마귀에게 잡히면 Но если охвачен дьяволом, 조금 아프면 어떻게 해요? чуть что-то 당장 заболит, 죽을 것 같고 и кажется человеку, ой, что умрет. 조금 먹을 게 없으면 А если чего-то нет поесть, 굶어 죽을 것 같고 и так кажется, что от голода умру. 그래서 누가 있다? 마귀가 있다. И из этого следует, кто есть. 그래서 Есть 속지 дьявол. 말고 예수는 Поэтому не Христос. обманывайтесь, Иисус есть Христос. 그래서 요한복음 8장 44절에 마귀는 뭐다? 요한- 살인자요 거짓말쟁이라. Иоанна 8:44, лжец и человекоубийца. 맞습니까? Сказано здесь про дьявола. 그래서 여러분 죽음의 권세, 사망 권세를 이기는 유일한 길은 예수 그리스도밖에 없습니다. Единственный способ победить власть смерти, власть греха, только имя Иисуса Христа, и нет ничего другого. 마귀는 창세기 3장에 어떻게 역사했습니까? Как дьявол действует в Бытие 3 главе? 이간이에요, 이간. 이간 알아요? Раздоры, конфликты. 이간이 뭐냐면 분리시키고 서로 오해하게 만드는 거예요. То есть
раздоры и конфликты. То есть он так делал, чтобы люди друг друга не понимали и ссорились. 창세기 3장에 보세요. 하나님이 아담과 하와에게 뭐라 그랬어요? Бог сказал Адаму 모든- и Еве что? 실과는 먹되 동산 중앙에 있는 뭐만 먹지 말라? То есть от всех, 선악과만 먹지 말라 그랬어요. Адаму и Еве он сказал, что от всех деревьев вы можете есть плоды, но от дерева познания добра и зла не ешьте от него. 하와를 통해서 말을 헷갈리게 만들어서 뭐만? То есть через 네가 Еву, 선악과를 먹으면 눈이 밝아 하나님처럼 될 것이라고 하나님과 하와를 이간하는 거예요. то есть и дьявол и Еве дал такие слова, чтобы она неправильно это передала. То есть, что если съест запретный плод, то откроются глаза и будете как боги. 여러분이 복음을 정확하게 알아야지만이 예방하는 마귀에게 시달리지 않고 이간당하지 않습니다. Вам нужно четко знать Евангелие, тогда вы не будете страдать от дьявола. 그래서 창세기 3장을 통해서 우리가 깨달아야 되는 게 뭐냐면 그렇죠. 마귀의 역사는 그것은 모든 사람과 하나님과 사이를 어떻게 한다? 원수 만드는 То 거예요. есть дьявол всех делает врагами. Человека с Богом и человека с человеком. 맞습니까? Не 여러분 правда? 부부들끼리 부부싸움 해봤죠? Супруги ведь пробовали, ссорились. 성주 성훈이랑 싸워봤지 신나게. Братья Сонгю и Самхон, было такое, что сильно ссорились? 성주 작년에 싸웠는데 뭘로 형하고 싸웠는지 기억해? Сонгю, ты помнишь, как в прошлом году ссорился с братом? 왜 기억 못하냐? Из-за чего ты помнишь об этом? 누가 공격해 온 거예요? Почему он не 그 помнит? 순간 마귀에게 속았더니 Потому что в тот момент он обманулся дьяволом. 미친 듯이 싸우는 거예요. И дрались очень сильно. 그래서 모든 이간하는 것, 원수 만드는 것은 누구다? 마귀의 전략입니다. То есть дьявольская стратегия такова, что он всех делает врагами. 여러분이 회사에서도 마찬가지라. И на работе то же самое. 갑자기 그 사람이 미워지고 Вот неожиданно вдруг этот 그 человек 사람만 ненавистен 만나면 меня. 막 Вот я встречаюсь с ним, и 하는 거. внутри меня поднимается 안에서 нечто. 이상한 분노가 올라오는 거. Очень странный гнев 그게 다 из меня 마귀의 поднимается. Это и есть дьявольская атака. 그래서 예수는 그리스도. 이름을 불러야 사는 거예요. Поэтому надо провозглашать имя Иисуса Христа, тогда мы способны жить. 제발 여기에 속지 마세요. Пожалуйста, не обманывайте здесь. 이 공격이 마귀가 제일 잘 쓰는 공격인데 인간이 제일 잘 넘어가. Это та дьявольская атака, которую он чаще всего и лучше всего использует. 큰 И 걸로도 чаще 안 всего человек 싸워요. 뭘로 обманывает. 싸워요? 말 한마디에 То 싸운다니까. есть мы же ссоримся не из-за чего-то крупного, а из одного маленького слова. 그래서 우리는 예수는 그리스도. 어떻게 싸워요? 한 사람이 안에 갑자기 짜증을 내. 왜 짜증내요? Дьявол как делает, чтобы в одном человеке раздражение появлялось? Почему он раздражается? 또 그걸 보고 옆에 있는 사람 뭐 하면 되는데? 흑암을 꺾어주면 되는데 뭐라 그러는 거예요? Если рядом стоит человек и Вы видит 짜증내냐고, это, 자기가 он 짜증내는. должен молиться, изгонять злых духов. А он говорит, что ты раздражаешься? 그래갖고 분위기가 전체가 어떻게 돼? 영적인 И 분위기가. духовная атмосфера в целом какая 전쟁터로 становится? 바꾼 거예요. То есть 전쟁. как на войне. 그게 마귀의 전략이야. Это и есть дьявольская стратегия. 그럼 우리 뭐 하면 돼요? А нам достаточно что сделать? 한 사람이 짜증내거나 이상해지면 Если 예수는 один человек Христос. раздражается, что мы 그 должны 사람 делать? 안에 Имя 있는 Иисуса 흑암을 Христа 꺾어주고 내 안에 있는 связывать 흑암을 сатану. 꺾어주고. Связывать темных силы и связывать темные силы внутри 그래서 меня. 뭘 안 보이면 이겨요. 반응을 안 보이면 이기는 거야. То есть, когда мы побеждаем, когда мы не проявляем реакцию. 근데 반대로 반응을 보이면 뭐 한 А 거예요? если показывать свою реакцию, тогда что получается? Тогда означает, что мы проигрываем. 그럼 누가 기뻐하고 있겠어요? И тогда кто будет 마귀가 радоваться? 아싸 내가 Дьявол будет 이겼다. радоваться. Да, я победил. 한 주간 여러분은 이기셨습니까? Скажите, на протяжении недели вы Чищался. побеждали или проигрывали? 속지 마세요. Не обманывайтесь. 아멘. 아멘. 이렇게 쉽게 알려준데도 또 다음 주에 속고 온다. Так легко объясняется вам, а в следующей неделе опять будете обманывать. 세상에선 그런 사람을 뭐라 그래요? 바보라고. О таких людях в мире говорят, что он глупый. 근데 우리는 뭐라 그래요? А мы как говорим? 나는 하나님의 Я? 그래도 하나님의 자녀라 그래요. Но несмотря на это, я все равно чадо 그래서 Божье. 하나님은 사랑입니다. 아멘. Поэтому Бог есть любовь. 여러분과 제가 수많이 속고 넘어져도 하나님은 우리를 자녀 삼아 주셨습니다. 아멘. Как много мы не обманывались бесконечно дьяволом, все равно Бог нас любит. 여러분과 제가 하나님이면요 여기 살아남을 자 한 명도 없다니까.
Если бы мы были на месте Бога, то здесь не было бы ни одного. 죽어서 이게 속고 넘어왔어 이 새끼야 또 속았냐 이 새끼야 맨날 이렇게 된다 이 말. Вот ты опять обманулся, вот тебе. 근데 하나님 뭐라 그래요? 괜찮다. А Бог как говорит, 또 ничего 다시 страшного. 마귀가 공격이 올 А, 때 ты опять обманул 예수는 дьявола. 그랬어. 이름으로 이겨라. Именем 아멘. Иисуса Христа побеждай его. 잘했다 그래 하나님. И тогда, если победишь, Бог 지난주에는 так 100번 이상 졌는데 이번에는 99번 졌구나. 한 번은 이겼구나. 잘했다 이거지. 네. То есть в прошлый раз ты полностью проигрывал на все 100%, а в этот раз на 1% как бы победил. 창세기 6장에 Бытие 6 глава. 창세기 6장이 뭡니까? О чем идет речь? 영적인 걸 놓쳐버리고 보기에 좋은 뭘 쫓아가는 거예요? 육신의 것을 쫓아가는 것이 네피림입니다. То есть люди упустили духовное и ухватились за плотское. То есть исполины появились. 여러분과 제가 일주일 살면서 무엇에 혹해요? 영적인 것에 관심 없고 뭐에만? Мы как живем на неделе, то есть не интересуемся 우리 абсолютно 눈에 духовным, 보기 좋은 것에 혹한다니까. а интересуемся только тем, что приятно для наших глаз. 그래서 온 마음과 생각이 어디로 가요? И вся наша душа, наши мысли куда 눈에 направляется? 보기 좋은 거. Направляется туда, что нам приятно нашим глазам. 온통 생각은 뭘로 가요? 무엇을 먹을까? И все мысли 무엇을 заполнены о чем? 마실까? Что кушать, 어디서 что 잘까? пить, что 무엇을 где 입을까? поспать, да, что надеть. 그래요 안 그래요? Разве не так мы поступаем? 그게 누구에게 속았다는 거예요? Это что 마귀에게 означает? 속았다는 거예요. Что мы обманываемся дьяволом. 아멘. 복음을 가지면 어디서 자도 괜찮고 Но тот, кто имеет Евангелие, не 무엇을 важно, где 입어도 он 괜찮고 спит, не важно, что 무엇을 он, 먹어도 во что он 괜찮고. одет, не важно, что он кушает. 맞습니까? Правда ли? 그런다고 해서 이상한 옷 입으라는 건 아니에요. Но это не значит, что надевать надо какую-то странную одежду. 여러분이 옷을 지배하고 음식을 지배해야지 옷에 끌려다니고 음식에 끌려다니지 말라 이 То есть 말이에요. мы должны контролировать и еду, и одежду, а не зависеть от еды и одежды. 나는 꼭 무엇을 먹어야지. 그거는 뭐예요? Если мы говорим, я непременно должен кушать вот эту еду, что 누구에게 잡힌 означает? 거예요? 음식에게 끌려가는 거예요. Это означает, что мы зависимы от еды. 나는 꼭 명품만 입어야 돼. 이건 뭐에 잡힌 거예요? Я обязательно должен надевать брендовую одежду. 그 명품의 종로로 타고 То 있는 есть 거예요. я являюсь рабом такой одежды. 나는 그런 걸 입어도 되고 안 입어도 Я, 돼. конечно, могу носить такую одежду, но могу и не носить. 왜요? 내가 Почему? 명품이니까. Потому что я сам бренд. 아멘. 아멘. 여러분은 하나님의 자녀라는 명품 브랜드라니까. То есть то, что мы являемся чадом Божьим, это наилучший бренд. 세상 사람들은 왜 명품을 입어야 되냐? Почему мирские люди должны брендовые 자기 одежды 자신이 надевать? 명품이 아니니까 Потому что они, 뭐라도 옷이라도 백이라도 뭐해도 가려야 되잖아. 안에 거를. 명품 아닌 걸 가리기 위해서 명품을 쓰는 거야. они надевают брендовые одежды и носят вещи, потому что, чтобы скрыть то, что внутри, потому что внутри-то нет этого бренда. 여러분 하나님 자녀 맞습니까? 아멘. Верно, что вы являетесь чадами Божьими? 여러분 명품 맞습니까? 아멘. Верно ли, что вы являетесь брендом? 무엇을 입어도 당당하십시오. Поэтому, что бы вы ни одели, вы с достоинством можете выглядеть. 어떤 차를 타도 당당하십시오. 괜찮습니다. И можно на любой машине ездить. 왜요? 내가 Почему? 하나님의 자녀. Потому что я являюсь чадом Божьим. 그렇대요. Подтверждает. 그래서 우리는 뭐에 속지 마라? 육신적인 것에 속지 마라 이 То есть 말이에요. мы не должны обманываться плотским. 그리고 마귀는 이제 무엇을 줘요? 창세기 11장에 И что нам дает дьявол в Бытие 11 바벨탑처럼 내가 누구처럼 되고 싶어요. 하나님처럼 되려고 하고 나의 주인이 누구려고 해요? 주인이 나. 내가 해보려고 하는 생각을 누가 집어넣냐면 마귀가 집어넣어요. То есть дьявол сеет в нас такие мысли, что ты можешь быть как Бог. И я являюсь хозяином. 여러분과 저는 한 시간 후에 무슨 일이 벌어질지 알아요? 몰라요? Вот скажите, мы можем определить сами, что будет, допустим, через час? 하나님은 우리의 미래를 알아요? 몰라요? Бог знает наше будущее. 송민호 미래를 알아요? 몰라요? Ты знаешь свое будущее или нет? 그래서 예수는 그리스도. 누가 주인 되면 Если кто будет хозяином? 예수 그리스도가 주인 되면 우리는 승리하는 거예요. Если нашим хозяином будет Иисус Христос, тогда мы всегда будем побеждать. 우리 안에 어떤 마음? В нашей душе что должно быть? 내가 하나님처럼 하려는 교만함을 꺾을 때
우리가 뭐가 되는 것이다? 승리하는 То 거야. есть надо разрушить гордыню, которая есть в нас, которая делает так, что мы хотим быть как боги. 저는 교만하지 않는데요. Нет, я не гордый. 여러분, 여러분과 제 영혼 안에 숨어 있다니까 그 교만함. Вы знаете, вот эта вот гордыня, она скрыта внутри нас. 교만과 자긍심은 다른 거예요. 나는 하나님의 자녀라는 자긍심과 교만은 다른 거라니까. Но есть другое, то есть достоинство, гордость, что мы гордимся тем, что являемся чадом Божьим. Это отличает. 맞습니까? 아멘. 마귀는 이걸 헷갈리게 해요. А дьявол делает так, что мы путались в этом. 맞습니까? Не правда? 그래서 속지 마시고 예수는 Не обманывайтесь. 이름으로 승리합시다. Именем Иисуса Христа давайте будем побеждать. 그래서 결론은 뭐냐? И в 마귀는 заключение, 아니 이게 여기서 마귀의 역사의 결론이 3장 요한일서 3장 8절 뭐 만들게 해요? 죄를 짓게 하는 게 마귀의 공격이다 이 то 말. есть 1 Иоанна 3:8. То есть дьявол делает так, чтобы мы грешили. 마귀는 죄를 짓게 해서 누구를 못 만나게 한다? 하나님을 못 만나게 한다. Дьявол делает так, что мы совершали грех и не смогли встретиться с Богом. 그래서 우리는 뭐 하면 돼요? 예수는 Нам достаточно Христос. 이름을 부르면 죄가 떠나간다. Если мы будем провозглашать, что Иисус есть Христос, тогда грех будет уходить от нас. 예수님 뭐라 했어요? 죄에 대해서 말하면 나를 믿지 않는 게 죄다. Иисус сказал, что неверие в меня это и есть грех. 근데 마귀는 뭐라 그래요? 네가 아, 잘못하는 모든 것이 죄다. То есть то, что ты делаешь неправильно, это грех. 우리는 실수하고 넘어져도 괜찮아요. 민호가 걸어다니다가 Мы 넘어져요. можем ошибаться, мы можем падать. Вот Мино падает, 나가도 떠들라. 넘어져도 괜찮아요. 왜? и падает, ничего страшного. 일어서면 되니까. Нужно просто встать. после. 맞습니까? 아멘. 넘어졌다고 죽지 않는다니까. От того, что упал, он не умрет. 우리가 실수한다고 해서 하나님 우리를 버리지 않고 죽지 않는다니까. То есть, если мы совершаем ошибки, это не значит, что Бог нас бросит, оставит. 뭐 하면 돼요? 예수는 Достаточно. 이름을 부르면 이긴다. То есть, провозглашать имя Иисуса Христа, тогда сможем победить. 근데 마귀는 뭐라 그래요? А дьявол что нам говорит? 너는 잘못했냐? 죄지었다. А вот ты совершил ошибку, ты совершил грех, 계속해서 뭘 집어넣는 и 거예요? непрестанно 죄를 집어넣는 거예요. сеет в нас грех. 그래서 죄의식에 잡히게 하고 И делает так, что мы находились в греховности. 그래서 자기를 죽이게 만드는 И делает так, чтобы мы сами себя убивали. 아니 여러분이 자기를 죽였는데 Вот мы убиваем сами себя. 아니 빛이 불빛을 잃었는데 어떻게 어두움의 빛을 비칠 수 있냐 이 말이에요. Вот мы потеряли свет, и как мы можем светить в темноте? 그래서 뭐가 있어야 돼요? 하나님의 우리는 약속을 받아야 되는 거예요. Мы должны получить Божий завет. 아멘. 하나님이 오늘 우리에게 뭘 해주셨어요? 약속해 주셨어요. Бог сегодня дает нам что? 어떤 Какой 약속이에요? завет? Какой завет? 예수는 그리스도. 그 이름으로 어떻게 이길 수 있냐 마귀를 그 비밀을 알려주셨어요. Имя Иисуса Христа. И то, как с помощью имени Иисуса Христа мы сможем побеждать дьявола. 첫 번째 하나님은 우리에게 뭘 주셨냐? первое, что 능력을 нам дал. 주셨어요. Первое, Бог дал нам власть. 어떤 능력을요? Какую власть? 첫 번째가 뭐예요? 귀신을 뭐하는? 귀신을 제어하는 권세를 주셨어요. Власть изгонять бесов. 아멘. 아멘. 두 번째 뭘 주셨어요? 병고치. 병을 고치는 능력. 세 번째 뭘 주셨어요? Первое. 권세를 И 주셨어요. второе, исцелять от болезней. 아멘. 아멘. 자, 첫 번째 뭘 주셨다? 귀신을 내어쫓는 권세. 제어하는. 누구로부터? Первая власть изгонять бесов. 내 От кого? 안에 있는 것부터 내어쫓아야 То есть 돼. прежде всего изгонять бесов из меня. 아멘. 아멘. 하나님 우리에게 뭘 주셨어요? 그럼 뭐 해야 돼? 먼저 내가 맛을 봐야 될 거야. Бог дал нам, и что мы должны прежде всего? Я Спасибо. должен попробовать. 아멘. 아니 그 피아노가 좋은지 안 좋은지를 어떻게 알아요? 보고. Как можно определить, 뭘 насколько 해봐야 알아요? хорошо или 피아노는. нехорошо? 쳐봐야 아는 거예요. 맞습니까? 아멘. То есть надо это попробовать, тогда мы можем определить. 자동차가 좋은 차인지 안 좋은 차인지 Вот 어떻게 알 수 машина 있어요? хорошая или нехорошая, как можно определить? 운전해봐야 아는 거예요. Надо 맞습니까? поездить на ней, тогда можем определить, 그 какая это 음식이 машина. 맛있는지 안 맛있는지 어떻게 알아요? Еда вкусная или невкусная, как определить? 먹어보면 알아요. 맞습니까? Надо попробовать, тогда мы 뭐 сможем 하나님의 определить. 말씀을 주신 거면 그 말씀 어떻게 보면 А 돼요? если Бог дал нам слово, как мы можем определить? 사용해봐야 안다 이 Надо 말이에요. использовать это слово, тогда мы можем определить. 아니 피아노 보고 와 좋다 안 쳐보고
Вот посмотрели на фортепиано, говорим, ой, какая... 그게 진짜인지 가짜인지 어떻게 알 거예요? Откуда мы знаем, 뭘 настоящее 해봐야 или 알아요? настоящее? 쳐봐야 아는 거예요. Надо поиграть на фортепиано, тогда мы сможем определить. 마찬가지로 영적인 그러니까 사실을 내가 духовная 사용해봐야 알 수 있는 거예요. То есть мы должны, я должен испробовать, 그래서 тогда я смогу определить. 귀신을 내어쫓는데 누구로부터 먼저? Изгонять бесов, 내 안에 прежде всего от 있는 кого? 귀신을 먼저 내어쫓는 게 복음이다. То есть Евангелие это когда имя Иисуса Христа я изгоняю бесов прежде всего из себя. 여러분은 지금 이 말을 너무 쉽게 들을 거예요. 그러나 이게 복음에서 제일 핵심 중에 핵심. 아멘. Вам кажется, что это легко, это и есть самая основа, сердцевина Евангелия. 그래서 뭐야? 예수는 그리스도. 내 안에 있는 이수스 그리스도. 흑암마귀 저주 세력은 떠나갈지어다. Именем Аминь. Иисуса Христа силы тьмы и дьявола против 이거 меня. 하나를 놓쳐서 모든 신앙생활이 무너지는 거예요. Упустив только это, многие теряют верующую жизнь. 두 번째가 뭐예요? 병 Второе. 고치는 능력. Исцелять болезни. 누구 거부터 고쳐야 돼요? Но прежде всего, кого исцелять от болезни? 나부터 고쳐야 돼요. То есть прежде всего меня, себя. 예수님이 누구를 부르러 오셨다? Бог кого призвал? 죄인을 부르러 오셨다. Бог призвал грешников. 병든 자를 부르러 오셨다. То есть Иисус призвал больных. 건강한 자에게는 뭐가 필요 없다? 의원, 의사가 필요 없다. Потому что здоровому человеку врач не нужен. 여러분이 예수 그리스도를 영접해서 하나님의 자녀가 됐다면 Если вы приняли Иисуса Христа в свое сердце и стали чадами Божьими, 예수 그리스도 이름으로 누구부터 치유해라? 나부터 치유. то есть именем Иисуса Христа прежде исцелять кого? Себя. 아멘. 아멘. 아니 아들 남편부터 치유하는 게 아니라 누구부터 치유해라? 나부터 Не 치유해라. пытаться исцелять мужа или сына, а прежде всего начать с себя. 아멘. 아멘. 그래서 내 안에 있는 영적인 문제, 정신의 Духовные 문제, проблемы, 육체의 душевные 문제, проблемы, плотские 근본 проблемы, которые 문제 находятся внутри 등을 меня, 예수 그리스도로 치유받아야 돼. именем Аминь. Иисуса Христа прежде всего исцелять. 뭐 어떻게 치유받습니까? А как можно получить исцеление? 치유는 예배와 기도로 치유받아. Исцеление происходит только во время богослужения и во время молитвы. TV를 본다고 치유받지 않습니다. От того, что вы смотрите телевидение, не 컴퓨터, 인터넷 получится 한다고 치유받지 исцеление. 않습니다. От того, что сидите в интернете, тоже не получите 오직 исцеление. 치유받는 길은 Только, 예배와 기도로만 치유. только во время Аминь. богослужения и молитвы происходит исцеление. 예배와 기도를 안 드리면서 나는 치유받습니다. А если мы не 거짓말. присутствуем на богослужении, и я получаю исцеление, это ложь. 자, 세 번째 권세요. Третье – это власть. 뭘 한 사람이요? 귀신을 제어하고 자기를 치유한 사람만의 뭐가 나가기 시작한다는 거예요? 권세가 나가는 거예요. То есть тот, который изгоняет бесов, исцеляет себя, в нем, от него проявляется власть. 권세가 뭔지 아세요? Вы знаете, что такое власть? 권세는 원래 내 것이 아니에요. На самом деле это не мое. 하나님이 나에게 주신 거. Это то, Аминь. что Бог дал мне. 아멘. 근데 어떤 사람만이 이 특권을 누릴 수 있냐? Но кто 귀신을 может наслаждаться этим? 내어쫓고 뭐한 사람? 나를 치유한 사람만이 권세를 사용할 수 있는 아멘. Но кто может обладать этой властью? Только тот человек, который изгоняет бесов от себя и исцеляет себя. 거예요. 아니 러시아 푸틴 대통령이 Вот, 따마라에게 например, президент Путин 빼째르부르 그 시장에 따마라를 임명합니다. 그럼 어떻게 돼요? 따마라에게 뭐가 생기는 거예요? 권세가 생기는 거예요. Тамаре передает власть Петербурга управлять. Тогда у меня появляется эта власть. 아멘. 아멘. 여러분은 권세를 가지셨습니까? Скажите, вы обладаете этой властью? 아멘. 아멘. 두 번째 질문. 사용하셨습니까? По-другому. Использовали вы эту власть? 아멘이 이제 점점 작아지는 Уменьшается количество. 왜냐면 우리 안에는 뭐가 있냐면 Почему? Потому что в нас, 양심이라는 게 있거든. внутри нас есть совесть. 대답을 하려고 그러는데 양심이 탁 찔리는 거야. 아, Вот я хочу ответить, 소리가 들려요? а совесть мне говорит. Останавливает меня. 여러분 그래서 우리는 예수는 그리스도. Иисус есть Христос. 그 이름으로 하나님으로부터 우리가 뭘 받았다? 권세를 위임받은 거예요. Через имя Иисуса Христа мы получили от Бога. 그래서 우리는 누구 이름으로? 예수 그리스도 이름으로 우리가 기도하고 선포할 때 하나님께서 이 땅에서 응답을 주시는 거예요. 아멘. Когда мы провозглашаем имя Иисуса Христа, Бог дает нам ответы. 근데 이 권세를 이것들을 왜 능력을 주셨냐? 두 번째 Для чего Бог дал эту власть? 목적이 있다니까요. Потому что есть цель. 목적이 뭐예요? 하나님의 나라를 뭐하라고요? 전파라. 전파하는 거예요. Какова цель? Распространять Царствие Божие. 여러분
따마라에게 상트페테르부르크 그 시장에 임명시켰는데 따마라가 이 권력을, 이 권세를 따마라 마리나 블라직 돈 나눠주는 데 써요. 그러면 어떻게 됩니까? 권세가 잘못됐다 이 말이에요. Вот дали мне власть управлять городом, а я как бы делюсь с детьми. Тогда я неправильно использую эту власть. 한국에 요즘 그걸 해갖고 좀 저 탄핵 당하고 좀 심각해요. 대통령이, 전 대통령이 그 권력을, 대통령이란 권력을 누구에게, 최순실하고 이런 다른 사람들에게 막 돈 나눠주는 데 썼다 이 말. Предыдущий президент Кореи, она так вот использовала неправильно. 그래서 하나님도 말해요. 이 권세는 어떻게 쓰는 것이다? 예수는 Как 그래서 использовала власть? 하나님 나라 전파했어야 되는 거예요. То есть надо распространять Царствие Божие. 그래서 여러분도 예수 그리스도 이름으로 권세를 사용할 때 목적이 뭐여야 된다? И мы тоже, когда используем 하나님 имя 나라의 Иисуса 전파에 Христа, 사용할 때만이 역사한다. то есть мы должны всегда помнить о цели, распространять Царствие Божие. И тогда оно будет проявляться. 근데 여러분 언제 써요? А когда мы используем, 무엇을 먹을까? то есть когда думаешь, что 무엇을 бы поесть, 입을까? 이럴 때 쓰지 않아요? 뭐, чтобы 오직 надеть. 기도는 어디 대야만 한다? 돈. То есть молитву мы связываем с чем? С деньгами. 그 권세는 언제 써라? 예수는 Нет. 그래서. Когда мы должны использовать эту власть? 하나님의 나라를 전파하는 데 사용하십시오. Использовать эту власть для распространения Царствия Божия. 그러면 나머지는 다 И тогда все остальное следом придет. 아멘. 아멘. 이게 복음의 비밀이다. Это и есть тайна Евангелия. 그것도 어디다 쓰래요? И сказано, где 앓는 использовать. 자를 뭐 하라고요? 고치는데. 아멘. 아멘. 앓는 자가 뭐예요? То есть исцелять, врачевать больных. 마귀에게 시달린 자, 고통받고 있는 자를 뭐 해주라는 거예요? 예수 그리스도 이름으로 고쳐주는 데 쓰라 이 말이에요. 아멘. 아멘. Врачевать, то есть Аминь. использовать на тех людях, которые страдают из-за дьявола. 권세는 어디다 쓰다? Где нужно использовать власть? 시달리고 마귀에게 시달려서 아픈 사람들을 도와주고 살리는데 사용해라 이 말이에요. То есть те люди, которые болеют, которые страдают из-за дьявола, нужно на них использовать власть. 그래서 그러면 어떻게 현장에서 쓰는 겁니까? И тогда на местах действия как можно использовать? 시행령 어떻게 행하는 것이냐? Как будет происходить это действие? 아무것도 가지지 말고 가래요. А как нужно идти на места проповедания? То есть не надо ничего брать с собой. 그 뭐도 가지지 말래요. 지팡이, 주머니, 양식, надо 돈, дорогу 옷 брать. 아무것도 가지지 말래요. Ни посуха, ни денег, ни одежды, ничего не надо брать, сказано. 이거를 육신적으로 해석하면 굉장히 시달려요. То есть если по-плотски посмотреть, то мы будем очень страдать. из-за этого. 영적으로 보면 뭘 말씀하시는 거냐? 오직 예수- 누구를 의지하라는 아, 거예요. 누구? 돈이나 다른 거 의지하지 말고 예수 그리스도만 의지해서 가라 이 말이에요. 아멘. То есть верить только в Иисуса Христа. 맞습니까? 아멘. 아멘. 그러니까 이게 영적인 성경이란 말이에요. 이걸 육신적으로 해석하면 지팡이도 들면 안 되고 여권도 들면 안 되고 옷도 입으면 안 되고 Библия это духовная книга, а не обычная. 그리고 어디 가서 유하래요? И что сказано, куда нужно 아무 идти? 집에나 가서 유하래요. 그게 무슨 말이에요? 하나님께서 뭐 하신다? 성령으로 뭐 하신다? 인도하시니까 걱정하지 말라 이 말이에요. То есть отправляться 맞습니까? в путь. 아멘. И не беспокоиться. Почему? Потому что Бог будет вести. 아멘. 아멘. 그래서 하나님이 예비해 놓은 집이 있으니까 Потому что есть те дома, которые 너는 подготовлены Богом. 걱정하지 말고 И ты не беспокойся ни о чем. 성령 인도만 받으면 되는 것이다. Тебе достаточно получить руководство Духа Святого. 아멘. 아멘. 세 번째. Третье. 그다음 뭐 하라 그래 하나님이? 누구든지 영접지 아니하면 뭐 해라? 가서 발을 털어버려라 이 말이에요. И сказано, если не примут вас, то отрясите прах от ног ваших. 걱정하지 마라. 성령께서 역사하신다 이 말이에요. Не беспокойтесь, потому 너를 что Дух 돕는 Святой 자를 есть. 하나님이 축복하시고 Потому что Бог 너를 благословляет 괴롭히는 тех, 자는 кто 어떻게 тебе 한다? помогает. 하나님이 알아서 할 테니까 너는 표식만 해줘라. 이 사람이 너를 도운 사람인지 안 도운 사람인지 뭘로? 발만 털어라. Ты главное просто определи, это тот человек, который помогает тебе или нет. Если он не помогает, значит просто надо отрясти. 다시 말해서 여러분을 도우면 그 집을 위해서 축복해주고 А 아멘. если этот дом Аминь. помогает, значит еще больше благословлять этот дом. 그 사람이 여러분을 돕지 않으면 어떻게 하면 돼요? А если 나가다가 человек не 발만 помогает, 털면 돼요. просто выйти, отряхнуть ноги. 그럼 나머지는 하나님께서 손보신다. 이거. Потому что все остальное придет от Бога. 아멘. 아멘. 현장에서 이렇게 사용하라는 거예요. То есть на местах действия сказано вот так использовать. 어려워요, 쉬워요.
трудно это или легко? 쉽잖아요. Очень Аминь. легко. 아멘. 아멘. 그랬더니 결과가 뭡니까? И результат каков? 결과가 뭐예요? 제자들이 어떻게 했어요? 제자들이 그렇죠. 6절 6절 В 6 стихе. четыре Они могли находить поселение благовествовать, теряя 복음을 поселение. 전하며 병을 고치더라. 아멘. 아멘. 요대로 시키는 대로 했더니 결과가 뭐였다? И каков 복음이 результат? 전파되고 뭘 고쳤다? То есть его 병을 고쳤다. 이 말이에요. благая весть стала распространяться и происходило 뭐가 исцеление 맞은 거야? 아까 повсюду. 말했잖아. 하나님 나라를 전파하고 뭘 고쳤다? 앓는 자를 고쳤다. 이 말이에요. 아멘. То есть как до этого мы говорили, распространялось Царствие Божие и врачевали больных. 다시 말하면 말씀이 어떻게 된 거예요? 그대로 현장에서 뭘 된 거예요? 성취된. Другими словами, Слово стало осуществляться. 아멘. 아멘. 이게 복음이에요. Это и есть Евангелие. 너무 쉬워요. 왜요? 하나님이 очень 알려주는 대로만 하면 끝나는 거예요. То есть, Аминь. как Бог говорит, нужно так поступать. 내가 하는 게 아니라 누가 하시겠다는 거예요. 이 일을 하나님이 하시겠다. То есть, эту работу выполняет не кто, а сам Бог. 아멘. 아멘. 그래서 우리는 하나님 우리에게 바라는 게 뭐냐? И 우리에게 Бог 뭐 하라고 그래? желает, 성화되라는 거예요. 여기 성화. 아멘. есть такое слово быть святым. 아멘. 아멘. 성화가 어떻게 Бог 돼요? желает, чтобы быть, 거룩하게 뭐 하라는 거예요? быть святым. 변화되어라 이 말이에요. То есть меняться так, чтобы быть святым. 그러니까 한자로 보면 쉽게 생각하면 돼요. 거룩할 성자에 뭐 하는 거야? 변화받아라 이 말이에요. То есть по-корейски вот так вот, а по-русски такого слова нет. Вот так можно быть святым. 그래서 뭐 하면 돼요? 나는 죽고 뭐만 되면 돼요? 예수는 Для этого что нужно? Христос. Чтобы я 만 умер 되면 되어지는 거예요. и Аминь. жить во Христе. 근데 여러분이 죽어요 안 죽어요? А у вас получается, чтобы мое я 죽은 것 умирала? 같았는데 다시 올라오고 То есть кажется, что вроде я умираю, потом опять встаю. 내가 죽은 것 같았는데 다시 올라오고 Кажется, опять умираю, опять встаю. 왜요? Почему так? 마귀에게 잡히면 Потому что, 다시 내가 살아나는 거야. потому что если я охвачен дьяволом, я опять 성령 충만하면 оживаю. 누가 살아나고? 그리스도가 살아나. А если я наполняюсь Духом Святым, тогда оживает во мне Христос. 그래서 내가 성령 충만하면 승리하고 Если я наполняюсь Духом Святым, тогда я побеждаю. 내가 나타나고 마귀에게 잡히면 패하고 А если проявляется мое я и дьявол действует, тогда проигрываю. 아니면 왔다 갔다 하고 Или же получается, 내가 то 올라왔다 туда, то 성령이 올라왔다 сюда, 왔다 갔다 하다 보니 정신 못 차리는 거예요. и теряю рассудок, в общем. 그래서 헷갈리는 거예요. Поэтому заблуждаюсь. 내가 누군지. Нет четкого представления, кто я. 여러분 매일매일 살아가면서 내가 누군지 안 헷갈리세요? Каждый день вот вы живете, у вас нет такого, что вы не можете определить, кто я, кем я 여러분이 являюсь. 하나님의 자녀라는 사실을 잃어버리지 않는다면 Если бы получилось так, что мы не теряем тот факт, что я являюсь чадом Божьим, 걱정할 게 없다니. тогда нам не о чем беспокоиться. 문제가 일어날 게 없다니. Тогда просто проблемы не будут появляться. 왜 문제가 일어나요? А почему появляются проблемы? 내가 하나님의 자녀라는 사실을 잃어버릴 때 마귀가 역사할 때. В тот момент, когда я забываю о том, что я являюсь чадом Божьим, тогда дьявол начинает действовать. 그래서 하나님 맨날 이스라엘 백성에게 어떻게 했어요? 그걸 잊지 말라고 어떻게 하라고 그랬어요? И чтобы израильский народ помнил об этом 표시를 하고 и сделал так, чтобы на руке был определенный знак, и на голове тоже. 내다만 다 붙여놓으란 거예요. 왜? 잊지 말라고 제발. И все эти знаки для того, чтобы человек не забывал о том, что является чадом Божьим. 그래서 사람들이 안 잊어버리려고 목걸이에다가 십자가는 했는데 왜 했는지를 까먹은 거예요. А чтобы не забыть, люди вешают на цепочке крестик, но при этом все равно забывают. 그래서 여러분 для чего 절대 это 속지 делаете? 마세요. Поэтому не обманывайтесь. 예수는 그리스도. 나는 하나님의 자녀. 모든 문제 끝. 마귀야 가. 이겼잖아요. 아멘. Вот так побеждать. 그래서 이상한 생각이 찾아올 때마다 Если приходит, когда 이 приходит 기도만 странные 해도 мысли, 여러분과 저는 승리자. достаточно вот так вот молиться, и мы сможем побеждать. 그러면 누가 책임진다는 거냐면 Но, 하나님이 но кто 책임지겠다고. гарантирует нам это? Кто? Сам Бог. 아멘. 아멘. 근데 우리는 뭐 하려고 그래요? А мы что стремимся делать? 내가 해보려고 하니까 То есть 시달리는 거라. Я стремлюсь что-то сделать, и поэтому страдаю. 우리 배째리의 사랑교회는 Вот наша питерская церковь Иисуса Ран. 이번 일주일 동안 Хотя бы вот только вот эту будущей неделю. 그 다음 주는 몰라요. То есть я не знаю, что будет через неделю. 이번 일주일 동안만 Хотя бы вот эту вот неделю предстоящую. 뭐예요? 오직 예수는 Только 그리스도.
Иисусе 하나님께 Христос. 다 맡기고 기도해 봅시다. Давайте все предоставим Богу и будем молиться. 모든 거를 맡기고 기도해 보자. Все предоставим Богу. 작은 것부터 큰 것까지 Начиная с 생각나는 모든 거를 маленького, 기도합시다. большого, и все свои мысли предоставить Богу. 기도가 안 되면 А если молитва не получается, 생각이 찾아올 때마다 예수는 그리스도만 불러봅시다. мысль какая-то проникает, попробуйте просто провозглашать, что Иисус есть Христос. 오래 하라면 힘드니까 Потому что если вам сказать что долго молиться, то это 일주일만 трудно. 해봅시다. Попробуйте хотя бы одну неделю так поступить. 아멘. 그게 바로 성화예요. Это и есть быть святым. 그게 거룩하게 변하는 것이다. То есть это перемены, которые приведут нас к тому, чтобы быть 그래서 святым. 우리 전에 말했어요. До этого мы говорили. 인간은 변한다 안 변한다? Человек меняется или нет? 안 변한다고 하는 사람인 종교고. То есть тот человек, который говорит, что человек не меняется, это религиозный 복음은 человек. 뭐다? А Евангелие говорит, что человек меняется. 왜요? 마귀의 자녀에서 누구의 자녀로? 하나님의 자녀로 변하는 것이다. То есть был чадом дьявола, теперь стал чадом Божьим и поменял. 그럼 Это значит, 성화가 поменялся. 무엇이냐? Что значит быть святым? 생각과 말씀이 싸우는 거예요. То есть идет борьба между мыслью и словом. 여러분이 하는 생각은 다 마귀가 주는 거예요. 미안하지만. 왜요? 가만히 멍 때리면 성훈아 뭐가 찾아와? Вы знаете, все наши мысли, вы извините меня, но все наши мысли идут от дьявола. 절대 좋은 생각이 안 То 된다. есть когда мы просто сидим, 성훈이가 가만히 있는데 какие 좋은 мысли 생각이 приходят? 들어. 아 오늘 저녁에 Чтоб 엄마 아빠를 хорошие мысли 위해서 нам приходят. 온 집을 청소하고 Вот Самхона 설거지도 думает, 하고 сидит и думает, я ради мамы и 가게도 папы 도와드리고 막 이래야겠다는 생각이 전혀 안 들어. уборку и буду помогать 나쁜 родителям. 생각만 들어요. Такие мысли разве приходят? Нет, приходят только плохие мысли. 왜요? 누가 почему? 찾아오니까? 마귀가 찾아온다. Потому что приходит дьявол. 그래서 우리는 가만히 있으면 어디로 가고 있다? Если 마귀의 생각 따라 끌려가고 Если 있다. мы просто спокойно находимся, то уже следуем за дьяволом. 그래서 예수님 뭐래? 항상 깨어 Поэтому 있어. Иисус говорит, всегда бодрствуйте. 그래서 늘 깨어 있어야 돼. Всегда нужно бодрствовать. 여러분 똑똑해요. 똑똑. Постучать. 러시아에서는 뭐라 그래요? 도브레 우트라. Добрым утром. 러시아에서는 이렇게 정신 못 차리고 있으면 뭐라 그래요? 좋은 아침이에요. 그 То 뭔 есть 말이에요? человек появляется, и не может- 깨어나세요 이 말이란 말이에요. ну, мы говорим доброе утро, чтобы он проснулся. Вот. 얼마나 복음적이야. Насколько это и по 정신 못 차리면 евангелию. 뭐해라고? То есть, чтобы прийти в себя, 깨어나서 нужно разбудить. 좋은 아침을 맞이하라고. И 아멘. поэтому говорят с добрым утром. 그래서 우리도 뭐 해야 돼요? Поэтому мы тоже, 이상한 짓 하려 그러면 뭐 하면 돼요? 예수는 чтобы не совершать странных дел, что нужно делать? 좋은 아침이에요. 깨어나세요. 아멘. Проснись, доброе утро. 생각에 잡히지 말고 뭘 붙잡아라? 말씀을 붙잡아라. То есть не находиться в своих мыслях, а ухватиться за слово. 그리고 뭐 하지 말고 반응 보이지 말고 뭐 하라고요? И второе, что не нужно делать? 기도하라 이 말이에요. Не нужно показывать свою реакцию. То есть 문제가 реакция. 생기면 짜증내고 원망하고 핑계대고 이러고 있지 말고 뭐 하라? А молитва 빨리 должна быть. 문제가 왔다, 사건이 왔다, 뭐부터 시작하는 거예요? 기도로 들어가. То есть вот пришла проблема, какие-то обстоятельства. Что нужно сделать? Не проявлять свою реакцию, показывать, а уходить в молитву. 아멘. 아멘. 그럼 이기는 И 거라니까. тогда сможете побеждать. 아멘. 아멘. 더 똑똑한 사람. Еще более умные люди. 문제가 오기 전에 뭐 하면 돼요? То есть 미리 до 기도하면 того, что приходит 뭐가 придет 안 와요? проблема, заранее, 문제가 안 오는 거예요. заранее молиться, и тогда проблема не будет 그걸 приходить. 뭐라 그래요? 선제 공격. Это и есть опережающая атака. 이건 지혜로운 사람만 하는 거예요. Это совершает только мудрый человек. 나에게 문제가 많이 찾아온다. 그러면 뭐라고 Вот у 생각하면 меня 돼요? много 내가 проблем, это что означает? 안 지혜로운 사람. Пока я не мудрый. 내가 문제가 안 찾아온다. А если 나는 проблема не 지혜로운 приходит, 사람. значит я мудрый. 근데 지혜로운 사람은 뭐를 할 때? 기도를 선제 공격할 때 문제가 찾아. 아멘. Но в каком случае? Только когда человек совершает опережающую атаку, не приходит 세 проблема. 번째, 거룩하게 되는 것이 무엇이냐? Третье, чтобы быть святым. 불신앙과 뭐하고 싸우는 거예요? То есть неверие, 믿음과 싸우는 거예요. неверие и вера. 마귀는 여러분에게 뭘 심어줘요? 계속 불신앙을 심어줘요. Дьявол непрестанно сеет неверие, а нам нужна. 안 될 거야. Вот не получится, 너는 힘들 거야. тебе будет трудно. 근데 뭐라 그래야 돼? 예수는 그리스도 나는 하나님의 자녀. 하나님이 함께하면 되어진다. 아멘. Если будет вместе со мной, то обязательно получится. 아멘. 그래서 여러분이 뭘 맛봐야 돼요? 믿음으로
하나님이 나와 함께하신 증거를 맛봐야 여러분이 시달리지 않는다니까. И испытав это, мы должны попробовать увидеть Божье действие, тогда не будем страдать. 하나님의 힘을 공급받아야 여러분이 시달리지 않는다니까. Мы должны укрепляться в Божьем Слове, тогда не сможем проигрывать. 아멘. 아멘. 여러분이 하나님과 함께하는 그 맛을 보면요, Если мы 어디를 испытаем 가도 두려울 게 없는 вкус, 거예요. что Бог вместе со мной, то куда бы ни пошли, не будем испытывать страх. 네 번째, 뭐의 싸움이에요? Четвертое, с чем борьба? 교만과 겸손의 싸움인 거예요. То есть гордыня и смирение. 마귀에게 잡히면 교만해져요. Если человек охватен 하나님을 дьяволом, 믿는다고 하면서도 교만해진다니까. он испытывает гордыню. Даже говорит, что верит в Бога, но 근데 진짜 하나님을 깨달은 사람은 뭐예요? 겸손해지는 а тот, который действительно верит в 그 Бога, 권세가 나에게 있는 것이 아니라 하나님이 나에게 주셔서 내가 사용한 것뿐이요. 나는 단지 도구요. 나는 단지 하나님이 나를 사용한 그런 사람인 거지 나의 능력이 아니기 때문에 겸손. это не моя сила, это Божья сила. И я верю в это, и тогда становлюсь смиренным. 아멘. 근데 이것이 뭐냐? 성화되기 위해서 뭘 해야 돼요? Но чтобы быть святым, что нужно 영적인 сделать? 싸움을 해야지만이 성화가 되죠. Непременно нужно вести духовную борьбу, и тогда ты будешь святым. 그래서 세상의 교회에서 종교에서는 안 변하는 이유가 뭐예요? 뭘 안 하기 때문에 영적인 싸움을 안 하기 때문에 성화 거룩해질 수가 없고. Почему в религии, то есть невозможно стать святым? Потому что не ведут духовную борьбу. 우리는 왜 변화될 수 있어요? А мы почему можем меняться? 예수는 그리스도. 이름으로 영적 싸움하면 나도 모르게 붙었던 뭐가 떨어지니까 더러운 것들이 떨어지니까 내가 거룩하게 되는 거예요. Потому что именем Иисуса Христа, когда я изгоняю злых духов, то незаметно даже для себя я этого не замечаю, но нечистые духи отходят от меня, поэтому я становлюсь святым. 여러분 더러운 옷 있으면 뭐 하면 돼요? Если надеть 벗어 버리고 грязную 새 옷 одежду, 입으면 돼요. то есть что нужно? Надо снять эту грязную одежду и надеть новую чистую. 아, 그 옷에다가 뭘 더 갖다가 다시 붙이고 막 А если на грязную 향수 одежду 뿌려도 안 된다니까. опять парфюмом набрызгали или что-то намазали? 제일 좋은 방법이 뭐다? Даже не 더러워진 сможем. 옷은 То есть грязную одежду что нужно 벗어서 сделать? Надо 빨아버리면 된다. снять и в стенку отправить. 그게 뭐예요? 영적인 싸움. Это и есть духовная борьба. 그럴 때 하나님 우리에게 그리스도의 옷을 И 입혀주십니다. тогда Бог Аминь. наденет нас в одежду Христа. 자, 옆 사람 보세요. 무슨 옷 입고 왔나 보세요. Посмотрите друг на друга, кто в какой одежде. 그리스도의 옷을 입고 왔어요. 옆 사람이 아니면 아니, 냄새 나는 옷을 입고 왔어요. Одежду Христа надели или одежду такой с запахом. 그래서 속지 맙시다. Поэтому не обманывайтесь. 우리는 하나님의 자녀. Мы являемся чадами Божьими. 그래서 결론입니다. Заключение. 우리는 뭐다? 제자로 부르셨다. 아멘. Бог призвал нас учениками. 아멘. 제자는 오직 뭘 붙잡아야 된다? 유일성을 붙잡아야 된다. 오직 예수 그리스도. Ученик должен ухватиться только за уникальность Иисуса Христа. 근데 유일성을 붙잡으려서 성화되려면 뭐 해야 된다? 오직 영적 싸움해야 된다. Но это получится только через духовную борьбу. 아멘. 아멘. 그래서 어떻게 하면 된다? 너무 쉬워요. 어디에다가 방향 맞추고 제자라면 То есть если 전도와 ты, 선교에 방향 맞추고 то есть направление куда должно быть направлено? На проповедование миссионерства, 능력과 권세를 사용하는 것이다. используя власть и силу. 아멘. 아멘. 그래서 제자가 누구예요? Кто 예수는 такой 그리스도. 이름의 영적 싸움하는 사람이 제자가 됩니다. 아멘. Тот, кто ведет духовную борьбу, тот является учеником. 하나님의 능력이 아니고는 마귀와 싸울 수가 없다니까요. Без Божьей силы невозможно бороться с дьяволом. 그래서 여러분 수많은 교회를 가보시고 수많은 종교에 물어보세요. 마귀와 사단과 싸우는 그런 곳이 있는지요? Попробуйте обратиться в других церквях и спросите, способны ли они, ведут ли они духовную борьбу с дьяволом. 모든 종교는 Все религии, 귀신에게 비는 거예요. они просят у бесов. 오직 복음만이 Только Евангелие, 마귀와 사단과 귀신을 내어 쫓고 싸우는 것. 아멘. только Евангелие борется и изгоняет дьявола, нечистых духов, бесов. 근데 만약 교회가 마귀와 싸우지 않는다면 А допустим, в церквях не ведут духовную борьбу с дьяволом.
진짜 교회요? 아니에요. Так это настоящая церковь или нет? 그리고 여러분도 И вы. 교회는 싸우는데 나는 안 싸운다. Вот церковь борется, а я не борюсь. 그럼 여러분은 하나님의 자녀입니까 아닙니까? И тогда вы являетесь чадами Божьими или нет? 하나님의 자녀라면 누구랑 싸워야 된다? Если вы являетесь чадами Божьими, то с кем должны бороться? 마귀, Должны бороться с дьяволом. 사단, 마귀, 귀신과 싸워야 돼. Бороться с дьяволом, сатаной, бесами. 그래서 에베소서 6장 10절에 뭐라요? 우리의 싸움은 혈과 육의 싸움이 아니라 이 세상의 악한 영들과의 싸움이다. И в Ефесянам 6:10 сказано о том, что наша брань не против крови и плоти, а против властей Духа Поднебесного. 아멘. 아멘. 그래서 우리가 하나님을 사랑한다면 Если мы говорим, что любим Бога, 순복할지어다. 뭐 하래요? то должны быть послушными, 마귀를 подчиняться. 뭐하라고요? 대적. 대적하고 마귀와 싸우는 것이 하나님께 순종하고 복종하는 것이다. 아멘. Изгонять дьявола, бороться с дьяволом, это значит подчиняться Богу. 하나님의 자녀라면 마귀와 싸워야지. 마귀하고 친하게 지내면 그게 이상한 거지. Если мы являемся чадами Божьими, мы должны бороться с дьяволом, а не быть вместе с ним. 근데 내 영혼 속에 Но в моей душе, 만약 마귀와 싸우기를 두려워하고 싫어한다. допустим, мне не хочется бороться с дьяволом, 예수 그리스도 이름은 я 안 боюсь. 부르고 Я не произношу имя Иисуса Христа. 마귀는 내어쫓지 않고 Я не изгоняю дьявола. 그럼 나는 누구 편이요? Тогда на какой стороне я нахожусь? 그럼 마귀에게 잡힌 거예요. 속는 다. Тогда я обманываюсь, я охвачен дьяволом. 한 주간 속지 마시고 Желаю, чтобы вы не обманывались дьяволом на неделе. 예수는 그리스도. 하나님의 자녀로서 И как чадо Божие, 그리스도의 제자로서 как ученики Христа, 복음과 전도에 방향 맞추고 направляясь к проповедованию и Евангелию, 아픈 사람들을 치유하고 살려내는 исцелять, оживлять больных людей, 능력과 권세를 사용합시다. используйте Аминь. власть и силу. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя 예수 그리스도 그 이름으로 именем Иисуса Христа, 우리에게 치유하시고 исцеляя нас. 귀신을 내어쫓는 권세와 능력을 주시니 감사를 Бог, 드립니다. мы благодарим Тебя за то, что Ты дал нам власть и силу 예수 그리스도 이름으로 именем Иисуса Христа. 현장마다 На всех местах 예수 действия, 그리스도 이름의 권세와 능력을 사용하여 используя власть и силу именем Иисуса Христа, 승리하는 побеждая, 전도 제자로 살아가게 하여 주옵소서. помоги нам жить как чадо Божие. 한 주간 마귀에게 속지 않고 И на протяжении будущей недели не обманываться дьяволом 영적 싸움하여 через духовную борьбу, 성화되는 최고의 축복을 누리게 하여 주옵소서. стремиться быть святым и наслаждаться наилучшими благословениями. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드립니다. Именем Иисуса Христа с благодарностью мы молимся. 아멘.